Война снова перешла в активную фазу. Такого плотного огня, как на этой неделе, со стороны боевиков не было со времен боев за Дебальцево. Российско-террористические войска уже прощупали нашу оборону в районе Волновахи. Но силы АТО отбили атаку ценой семи жизней. Вражеская артиллерия каждый день накрывает наших бойцов огнем. И даже в генштабе заявили, оккупанты готовятся наступать. Какие цели у агрессивных россиян? Где возможны следующие котлы? И почему Москва не боится санкций? Прошлогоднему Дню независимости Россия преподнесла Украине Иловайск. Зачем ты сюда пришел? Я? Что ты здесь хотел? Что? И так называемый парад военнопленных в Накануне нынешнего Москва, похоже, готовит очередной подарок. План Москвы такой. Сейчас влупим два-три раза хохло где-нибудь на фронте, покажем опять кучу пленных, опять раздуем кампанию с и всякое такое, и они станут более податливыми на переговоры. И никакие угрозы санкциями агрессора не пугают. Кремль уже эти санкции чувствует, але не боится. Они ну, живут в другом мире, и они думают не про эти санкции, они думают про НАТО. Цель Москвы теперь не захват новых территорий, а желание вернуть выдуманные республики под опеку Украины, но только на выгодных Кремлю условиях. Это правда, мы об этом много говорили. Формально это будет украинская территория, неформально это будет анклав, через который можно управлять и которым управлять украинской политикой внутренне и внешне за счет выборов, которые там будут проведены, за счет возможных будущих выборов представителей ЛНР, ДНР в Верховную Раду и так далее. План давно отработанный. Эскалация конфликта, желательно с очередным котлом, это создаст почву для очередных переговоров в Минске, где Кремль и выдвинет свои требования взамен на шаткий мир. О возобновлении боевых действий заговорили даже в Генштабе. На Донбассе сейчас около 40 тысяч боевиков и российских военных. Немалая армия собралась и на так называемых учениях возле украинской границы. Вероятность довольно высокая. Почему? Потому что уже в течение длительного времени наша группа наблюдает довольно активное перемещение живой силы и техники. Есть три направления, куда могут двинуться оккупанты. Мариуполь, Артемовск и счастье со станицей Луганской. С точки зрения военной, там наиболее удобные места. Мариуполь – самый большой порт на Азовском море. И контроль над ним – весомый аргумент Кремля в переговорах с Киевом. Но прямое наступление на город маловероятное. Мариуполь сам по себе город, в котором очень трудно вести боевые действия. Там четыре района, очень четко отделенные друг от друга, географических застройка, сады, овраги. Там можно обороняться этот лет. И этот город не удастся взять, если его не разрушить полностью. Если и будет наступление, то скорее как отвлекающий маневр. Они Мариуполь попытаются взять в окружение и изолировать. Таков план. Для этого надо перерезать где-то в районе Волномахи Гранитного на этом участке. Дома, говорю, да. Перейти Кальмюс, пробить всю нашу оборону, перейти, перерезать трассу Донецк мариуполь и охватить Мариуполь себе. Недавний бой под Старогнатовкой как раз был проверкой нашей обороны. Ценой семи жизней силы АТО отбили атаку. Бой батальонного уровня на батальонном уровне вот, с применением бронетехники и артиллерии. Нечто подобное было в районе Марьинки. На Маринку тоже наступало около тысячи боевиков и тоже потерпели сокрушительное поражение. У нас наступал там ни одного ни русского, ни украинца не было. Из тех, кого мы видели, кого собирали, вот двухсотых все были кавказцы. Два вот этих вот более менее масштабных боя таких с необходимостью преодолевать какие-то оборонительные позиции. Пока и не демонстрируют свои способности их преодолевать, даже на батальонном уровне. Правда, если Москва решится на одновременный удар на нескольких направлениях, будет нелегко. Если наступление будет в трех местах, то точно не справится. На штаб это будет уже все. А если в четырех, то... Ну, с другой стороны, военные это знают, и опыт Дебальцев нам говорит о чем. Что когда штаб сектора самоустраняется, а штаб АТО дает противоречивые указания, комбаты договариваются на уровне с друг другом. Приведут оборону. Если наступление провалится, кукловоды так называемых республик, похоже, придумали план «Б». В Донецке вновь планируют парад военнопленных. С целью поднятия боевого духа воинских подразделений ДНР, формирования благоприятного отношения миссии ОБСЕ и оказания психологического давления на бойцов ВС и НГ Украины, необходимо провести показательный парад военной техники и марш военнопленных в городе Донецке. Правда, на этот раз фейковый. План мероприятия оказался в интернете. В украинскую форму надумали переодеть 150 боевиков и даже хотят сделать небольшую постановку для российских СМИ. Двое из пленных должны показательно на камеру порвать украинские документы и присягнуть на верность народу ДНР. После присяги другие 3-4 военнопленных спровоцируют драку с присягнувшими. Москва уже оказалась в ловушке собственно выдуманных республик. При катастрофически низкой цене на нефть, менее 50 долларов за баррель, ежедневно тратить миллионы на Донбасс даже для кремлевских фанатиков нецелесообразно. А давать особый статус оккупированной территории украинское руководство не согласно. Проект змін до Конституции не никакого особливого статуса Донбассу. Но Москва продолжает искать спосіб заставить Київ прийняти их условия. Правда, на очередное открытое вторжение російських войск, як Иловайском или Дебальцево, Запад може вже не закрити глаза. Ембарго, яке вони можуть застосувати на нафту російську, це буде дуже відчутно для Росії. Ну і в них там є ще відключення свіфту. До яких вже дійшла влада і, е, Європи і Америки.